поместимся, нет? Местница. Что такое пресса? Может человека так преподнести, что утром встает, жить хочется. Могут так преподнести, вечером ложишься, думаешь, к чему это было. Это, Поэтому четвертая вертикаль власти, которая несет в массы все, что тут вместе с вами делаем. Я искренне. Две газеты у нас, обе достойные. Нету кто-то выше, кто-то ниже для меня нет. Поэтому с праздником этим замечательным здоровье самое главное, чтобы коллектив был денежным. Я так думаю, чем больше выборов, тем лучше вам вообще, да, вообще в жизни. Нет, серьезно. Так что готовимся к выборам. Президент у нас один и другого мы пока не видим. Мы должны на это работать. Я тут представляю его, вы же прекрасно знаете. Я очень доволен тем, что... Наша газета в области одна из лучших обе газеты наши, я не подчеркиваю ни одну из них. Вы первой страницы, как я всегда говорил, есть вертикаль власти, у нас президент, есть у нас губернатор. Еще раз моя просьба, какую работу они ведут, делают. В районе не все читают областные газеты, мы должны им это показать. Поэтому, пользуясь случаем, еще раз праздником, счастья вам, здоровья, чтобы вы меня тут хотите или не хотите, терпели, уважали или любили, какой я есть. Я с вами, я вам еще раз вот, а перед этим телевидением говорю, я думаю, еще 7 лет с вами быть, так что терпите. Почесная драма, то нам уроджується колектив газети «Приазовська правда», редактор Рудникова Светлана Володимировна за плідну роботу з висвітлення діяльності органів виконавчої влади та местного самоврядування та знагоди святкування Дня журналіста. Вітаємо. Спасибо. Бочисної грамоти нагороджується колектива ДНПійського редактор Аза Віра Іванівна за лідерство в області за результатами загальнодержавного статистичного ранжування суб'єктів господарювання та за сукупність показників їх фінансово-господарської діяльності та з нагоди святкування Дня журналіста. Вітаємо. вас. Почесною грамоти нагороджується Желізняк Віктор Петрович, кореспондент газети Приазовська Правда, за сумлінну працю, хліб творчу діяльність на журналісткій ниві та з нагоди святкування Дня журналіста. Почесною По грамоти нагороджується Срубка Юлія Іванівна, журналіст газети Віснік за затворчики світу вися.

Почесною грамотою нагороджується Давидова Світлана Валентинівна, відповідальний секретар газети «Вісні приазов'я. За власне. грамотою нагороджується Коломієць Анатолій Антонович, журналіст газети Вісні Приазов'я. Самомодрій. <праць> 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 По честной грамоте нагружується дорож Юрий Владимирович, начальник компьютерного видео депечата. Наш век это век информации. И тот, кто владеет информацией, тот добивается успехов и в бизнесе, и в государственных делах, и в личной жизни и так далее. Поэтому я хочу сказать, что вот ваша как раз задача и ваша обязанность доносить до населения нашего района ту информацию, которая происходит, те события освещать, которые происходят в нашем районе и не только в нашем районе. Поэтому главное, я вижу в том, чтобы информация это была своевременно, потому что дорога ложка к обеду, и объективная, и правдивая. И тогда, значит, у нас будет полный порядок и полное Всем взаимопонимание. Еще раз вас с праздником, всех благ. Мы районный совет награждает поменьше, но зато тяжеловесные грамоты. Грамота награждается Аза Вера Иванева, главный редактор газеты «Вестник при Азове» за самовиданную працу, профессионализм, значный внесок в выступление процесса грамотского политического жития района Дорожногодного Курсования Дня журналистов. Грамота награждается Рудникова Светлана Владимировна,

всех работников одной и второй газеты, тут он без сомнений. Наши музыки области самые лучшие. Просто, Просто все не могут это признать. Да. А я хочу сказать, если вас ругают, вашей значит, работаете. значит, вы работаете, значит, вы чего-то стоите. Да. Значит, значит, то, вы что вы сами. людям преподносите, людям не безразлично. Не всем. Вот это самое главное. Чтобы не было да. безразлично. Ну, я хочу сказать, что самое главное, чтобы не за зажаренными какими-то фактами или какие-то, значит, подать там где-то какие-то слухи и так далее. Да, на этом тоже каждый... Тот, кто не может нормальной прессе там, и нормальных средств массовой информации себя проявить, так, они такими путями, в общем, то говорят: желтая пресса, там, желтое телевидение и, и другое. У вас нормальные газеты, объективные, правдивые, каждый факт выверен. Поэтому другое дело, что у каждого из вас своя точка зрения, кто-то с ней соглашается, кто-то не соглашается. Это другой вопрос. А уважение э, населения, уважение людей, уважение тех людей, которые живут рядом с вами и которые читают ваши материалы, оно есть, оно несомненно. Дай вам Бог еще творческого натхнения, потенциал у вас высоченный, чтобы вы брали все новое и новое вершины. Ну, скажу от себя. Знаете, порой смотришь, вот я, ну, наши средства массовой информации, там, телевидение, прессу, и думаю, какая сила журналисты. Они идут впереди оперативных работников, впереди СБУ, впереди милиции, по информации, по расследованию. Журналистские расследования гораздо быстрее продвигаются, чем наши органы работают. Поэтому вы очень сильные все. Ну и очень красноречиво, если как, про кого надо хорошо сказать, они могут сказать хорошо. Если про кого плохо, тоже не попадайся. Тогда. Так же? Поэтому вам успехов в труде. Пишите больше про сельское хозяйство в Геническом районе. Потому что я вот этот момент сейчас к вам обращаюсь, я Дурдины ну, что-то там мысль говорил. У нас же сельскохозяйственный район. Вот во время Советского Союза помните о производстве правде листочек выходил ежедневный. Ну, сегодня, конечно, не те вопросы, и та жатва не так волнует народ. Но все равно район генически живет за счет сельского хозяйства. Поэтому, пожалуйста, в прессе уделяйте больше внимания, ну, в том числе простым труженикам уже. Вот. Уделяют. Да. Они уделяют, да. Ну, бывает приятно, я посмотрю. А мне как колхознику хочется, чтобы было больше.